Всем привет! Сегодня э, я покажу вам, как можно сделать э, такой э, такие раны на Хэллоуин. Э, то есть очень много сейчас снимают видеоблогеров, э, как можно все это сделать. Ну, Нужно покупать какие-то специальные краски, э, какой-то специальный грим. Но сейчас я покажу вам мой вариант, который, э, я думаю сможет сделать каждый потому что ну это подручные средства я ничего специально не покупала просто э, какая-то старая косметика у меня осталась и я не решила э, вот таким образом сделать раны вот э, что нам потребуется во первых это обычная кисточка <клес> вот такая вот я то есть не покупала никаких э, ну то есть я не, я не брала и не использовала э, для дел то есть для создания этого макияжа э, какой-то то есть кисточки там для теней или для тональной основы потому что ну пачкать я думаю нету смысла кисточки вот э, взяла просто для рисования кисточку думаю от этого хуже ничего не станет вот дальше вы можете взять либо же э, подводку как я взяла вот у меня от флер да флер вроде да э, то есть я и не пользуюсь это ужасная подводка не знаю вот э, обычную черную подводку вы можете взять либо черные тени либо черный карандаш дальше Um, простите, я, если в камере сейчас будет какое-то такое uh, хлюпание, потому что я болею чуток. Uh, дальше вы можете взять вот старую какую-нибудь красную помаду вот такого вот цвета. То есть она не такого вот цвета, как мои ногти красные обычные, а, а вот именно бордовую какую-нибудь такую, да. Вот. В принципе, вот что мне и понадобится но еще вы можете вот у меня здесь еще лежит обычный лист бумаги чтобы может вытереть кисточку или смешать какие-то цвета так что нам первое нужно сделать то есть сначала вы должны определить где вы будете делать ран вот я буду пока делать на щеке вот то есть вы можете выбирать на какой, вообще в каком месте. Можете на лбу, не знаю, можете на шее даже это сделать, где у вас, вам фантазия велит. То есть приступаем к работе. Сначала нам нужно сделать такое, как видимость покраснения, что ли. Просто нам нужно чуть-чуть так помадой след оставить. Можете кисточкой эти вот точки растушевать, либо пальцем. Я пока пальцем. Вот, то есть... Вот. На самом деле, я в первый раз пока снимаю видео о, ну, что-то о как делать. Это вот, как первое мое видео. Вот. Я уже ну, тренировалась, делала видео, могу э, вам оставить э, фотографии. То есть э, я на руке также делала здесь вот рану. Вот. Ну вот, что у меня получилось. В принципе, я растушевала это все. Вот. Дальше нам нужно сделать... Э, то есть мы берем кисточку и чуть-чуть набираем на нее вот помады. Вот, вы можете, не знаю, использовать любую свою ненужную помаду, вот, но чтобы она была темного такого бордового цвета. И проводим такую линию. Вот. Как бы, ну, размеры вашей раны вы можете корректировать сами, то есть ну, я так уж нам ну, говорю ставлю. Вот, это мы все как бы растушевываем, чтобы больше у нас было покраснение именно в этом месте. Вот дальше делаем повторное такое же действие. Но уже чуть-чуть побольше делаем а, рану. Вот. Чтобы как бы все равно было правдоподобнее. Нужно чуть-чуть по краям. Чуть-чуть краем растушевать. Чтобы не было такого явного вида, что прям нарисовано действительно рано. Дальше мы уже набираем на кисточку как можно больше данной помады и наносим то есть, толстым слоем на это место. Якобы у нас это... Не знаю, может на камере это будет как-то по-другому видно то, что... Не знаю, но в жизни, вот в реале э, действительно это выглядит как нарисованное. Ой, не нарисованное, а вот что действительно рано. Что заговаривать? Вот. Дальше мы берем э, нашу жидкую подводку, или вы можете взять что-то другое, может, темные тени какие-нибудь черные. Вот. И либо капаем на листочек чуть-чуть, либо же прямо вот с кисточки мы можем поставить прямо вот так вот точки, либо как-то вот так вот захватить. Вот. И добавляем еще чуть-чуть красной помады. Вот так вот. То есть вот у меня что получается. Вот. И наносим это все то есть будет создаваться такое ощущение, то что кровь засохла, то есть так вот плохо, наверное, видно вот можно это все пальчиком у очень аккуратно то есть чтобы были хоть чуть-чуть видны -чуть границы этой раны то есть это уж не знаю я я вам не гарантирую то что получится вот именно так у вас может у вас ведь и другая форма по-любому будет вот продолжите и вообще, вот знаете, я много насмотрелась вот этих видео, как можно сделать такие раны, я просто э, не буду, конечно, называть имена, э, э, то есть, девушек, но, блин, как, когда вы снимаете видео, э, там, макияж, и вот, вы не тренируетесь перед съемкой видео, то есть, э, и вот пока идет вот эта съемка видео во время видео вы что-то все время меняете или не знаю когда меняете свои решения выбор то есть например нанесли одни тени у вас не получилось то что тот эффект который к которому вы стремились и вы стерли и говорите, ну можете потренироваться или что-то другие тени нанести. то есть это мне кажется неправильно, это сбивает чуть-чуть, а, а, то есть как зрителя, вот и нужно вот, не знаю, я знала то, что вот что нужно сделать, чтобы получилось именно вот так вот, и никак ведь я своим видео не ничего не меняла вот, можно э, также сделать синяки под глазами, вот, то есть каким то либо смешать черный с э, синим или фиолетов, фиолетовым цветом, вот. Можно также чуть-чуть э, выбереть губы, вот, ну, думаю, в принципе, вот так вот можно оставить, в принципе, на рану это похоже, вот. Вот, также можно э, сделать, э, не знаю, честно, я не пробовала, вот уж простите меня, может как-то я сейчас буду выглядеть глупо, но все равно я хочу попробовать сделать чуть-чуть э, как будто кровь. стихает. Вы сейчас посмотрите, что из этого получится, потом можете повторить, если получится все хорошо. Так, я думаю, нужно чуть-чуть растушевать. Так, прямо чуть-чуть. Свет. сойдет. Вот. Можно еще как бы сделать здесь рану, то есть на лбу. То есть это вот чисто как вам позволяет ваша фантазия. Вот. В принципе, это все, что я хотела показать. Вот, думаю, ну, не знаю, мне кажется, похоже на натуральную рану. То есть, вот. Думаю, вам понравилось. Всем спасибо за, за просмотр. Господи, почему я сегодня заплетаюсь? И ставьте мне пальчики вверх, подписывайтесь на мой канал, оставляйте мне комментарии внизу. Всем пока!